О. Всем привет. Марина. Помаши. Вот у нас начинание. Андрюха, помаши. Двумя маши. Ногами. Маши ногами. Ногами маши. Машет Андрюха. Вот курочка первая только. Что там? Такой овод залетел. Такая жопа прям. И это. Ну и летает по магазину. Народ заходит. Это. Ну, так сядет где-нибудь, сидит. Вот начинают дождик. Начинают ходить. Он даже жужжал. Они раз такие все это. Я говорю, не бойтесь, говорю, он ручной. Я уже по стейкам уже. Тут может быть это, как его. Кажется, кровь. Нет, это на кости. Нет, это кровь с кости идет. Дэн, кадр сзади. О, это другой спаниель тот же? Да. Он уже давно здесь бегает. Другой, да? А, это вот, который женщина с мужчиной подъезжали. Спаниельки. Так, кому курочку? Забирайте ножку. У меня есть. Берите. Что-то разлетелась курица. Думаю, блин, вот они. Переживал, что это? Да, вот они, стейки. Сразу. Аж Ой, аж капает. сочные Да, такие. сок течет. Главное не присушить. Ну-ка, Будем пробовать? пробуй. Конечно. Давай. Но надо налить. Давай, прежде. наливай. Дезинфицировать Это правильно. желудок. А картинка хорошая, светло, хорошо. И солнце сильно не светит. Замечательно. Замечательно. Как оно называется это? То есть они делают среднюю цену по России, блин. У нас оно, допустим, как бы недорого, блин, а для другой половины как бы дорого, блин. Хотя в Москве, блядь, извините меня, если получают по 70, по 80, Нет, Слава, просто мы с твоей мамой рассчитывали. Все там люди. Ну вот, давай Я Саша, на короче, него смотрю, начинала. блядь, ты что сделал, блядь, идиот, блядь. А я что, я ничего, блядь. Я говорю, понятно, блядь, придется сжигать, блядь. Я тебе серьезно говорю. Особенно, когда сбоку Ну, смотришь. Кирилл. Ну, исправил. Я просто про заправление. А, и кстати, да, это вот после того, как вот эту вот стрижку мы выдерживали, делали ему. Я охерела, блядь. Слушай, ну у тебя на телефоне изображение вообще идеальное, блядь. Хорошо. Ну, То, Что что горизонт не передает, держишь? реально. Ты горизонт моря держи. Да еще будет больше будет. Огонь. Нет, сейчас убываешь. Будем вместе учиться. Так. Точно мы так ни разу и не пробовали же. Дома лежит еще давно. Другой цвет. Ой, какой интересный. А, вон оно что. Там цвет вообще разный. да, разные цвета. Анют, тебе видно? Отсюда очень хорошо видно. Нет, оно здесь снизу. Отсюда сбоку. очень хорошо видно. Смотри, разноцветный Потому что огонь. надо подтолкнуть, палочка. Сейчас я подтолкну туда, В наверное, смысле? подальше. Зачем? Он же горит. А, вон, смотри, распространяется. Он же горит. Смотри. Мне кажется, да, он Не-не-не, плавится, горит. пакет плавится. Вот, видишь? Вот и Вот хорошо. туда. Он вообще аж прифигел. Он говорит, вот это, говорит, у вас развлекуха, говорит, вообще, говорит, это просто улет, говорит, полный. Из леса дом над крышей вьется дым, и Антоновка созрела, пожелтела, оглянуться не успел я. Друг мой Славка. стал седым. А ведь тоже было дело, передергивал лады. И на болотах все как прежде,
Крылья хлопают вдали, все буянят, все расплескивают удаль, а только я уже не буду. Занавесочку спалил, и то вспомню, то